Прошлый геймпад Datafrog S80 я покупал как самый дешевый беспроводной геймпад на AliExpress. Он обошелся мне в $8, и я думал, что это уже дно рынка, и дешевле геймпадов быть просто не может. Но тут снизу постучались. В руках у меня сейчас геймпад NS009S за $4,5. На всякий случай уточню, что искать по такой цене его нужно именно в разделе Choice. Если судить по коробке, комплектации, внешнему виду, а также индикации режимов подключения, можно догадаться, что это геймпад того же производителя, что и S80, но с более урезанным функционалом и качеством. На странице товара я обнаружил достаточно размытое описание, которое не совпадает с тем, что указано на коробке. Отзывы на этот геймпад варьируются от ужасно до топ за свои деньги, и мне стало интересно узнать, действительно ли за такие деньги можно получить что-то съедобное. Помните, я говорил, что в S80 достаточно дешевый пластик? Забудьте. Вот он, настоящий король китайской дешевизны. Глянцевый крашеный ABS пластик. Помимо серого, этот геймпад доступен в оранжевом, фиолетовом и коричневом цвете. Если пройтись по основным параметрам вкратце, то все кнопки этого геймпада работают на обычных мембранах. Курки не считывают силу нажатия, а крестовина заметно диагоналит. Маркировка кнопок нинтендовская, но раскладка зависит от режима подключения. Вибрация и функция турбо присутствуют, а вот гироскопа в этом геймпаде, насколько я понял, нет. По Bluetooth комбинации A плюс Home геймпад подключается как геймпад с X-input вводом, и сразу же с порога пользователя встречает разочарование. Стики работают ужасно, липнут к осям, рисуют квадраты, что неудивительно для геймпада за такую цену. Но что более важно, происходит все это с крайне ощутимой задержкой, где-то в третью часть секунды. Комбинацией X плюс Home геймпад подключается как некоторое устройство с немного странным D-input вводом, которое Steam определяет как IPEGA PG9023. Отличий в работе с предыдущим режимом я не заметил. Комбинацией B плюс Home геймпад должен подключаться по Bluetooth как Pro-контроллер, но ни к ПК, ни к смартфону в этом режиме у меня его подключить не удалось. Где-то в отзывах я вычитал, что к Nintendo Switch геймпад все же подключается через B плюс Home, и там даже задержка становится нормальной, но верится мне в это с трудом. Короче говоря, подключение по Bluetooth этого геймпада вроде как есть, но задержка ввода при этом настолько большая, что о его существовании стоит сразу забыть. С USB подключением все тоже не очень гладко. По кабелю геймпад должен подключаться в режиме X-input к компьютеру и как Pro-контроллер к Nintendo Switch. Но к компьютеру на Windows 10 он подключается то как Xbox 360 геймпад, то как Switch Pro-контроллер. И сколько я не пытался выяснить закономерность того, каким образом геймпад выбирает режим подключения, у меня ничего не получилось. Похожий баг был у родного адаптера на GameSir T4 Pro, но его в правильный режим переводил запуск Steam либо Yuzu. С этим же геймпадом такой трюк не работает. Сиди и перевтыкай его, пока он не подключится в нужном режиме. Длина комплектного кабеля, кстати, всего 80 см. Даже здесь китайцы зажали. Окей, допустим, у нас получилось подключить геймпад через кабель в режиме X-input. В итоге мы все равно получаем те же ужасные стики, которые сильно липнут к осям, рисуют квадраты и имеют огромные мертвые зоны по внешнему кругу. В этом же режиме геймпад можно перевести в D-input удержанием кнопок плюс и минус. Единственное значимое отличие USB от Bluetooth подключения этого геймпада — это сокращенная до нормального уровня задержка ввода. Если же геймпад почему-то подключается через кабель как Pro-контроллер, вдобавок ко всему вышеперечисленному добавляется еще и сбитая центровка осей. Сколько времени этот геймпад держит заряд, по понятной причине я сказать не могу. Номинально здесь установлен аккумулятор на 600 махов, которого обычно в геймпадах хватает примерно на 13 часов работы. Итого, покупать этот геймпад я бы не стал, наверное, вообще ни для чего. У него ужасные стики и при этом даже нет гироскопа, который мог бы сгладить эту проблему. У него плохая крестовина, отвратительный материал корпуса. Им по сути невозможно пользоваться через Bluetooth, а при подключении USB кабелем он выбирает режим ввода на свое личное усмотрение. Единственный плюс данного геймпада — это низкая стоимость. Правда, имеет ли этот плюс какой-либо смысл, учитывая все его недостатки? Большой вопрос. Если вам нужен дешевый геймпад для игр, в которых не очень важно качество стиков и не используются аналоговые курки, я бы все же смотрел в сторону Datafrog S80 за $8, который я обозревал в прошлом ролике. За свою цену он приятно меня удивил и, по моему мнению, является вот тем самым минимальным геймпадом, который можно купить и без особых проблем им пользоваться.
Лезть по бюджету еще ниже к геймпаду из этого ролика, лишаясь функционала, качества и даже адекватного подключения ради экономии всего $3, определенно того не стоит.